Друзья, всем привет! Сегодня у меня вот такой замечательный бусик Volkswagen Crafter 2012 года. Двухтурбинный, двухлитровый дизель. И у него есть проблемы. Значит, звонил хозяин этой машины и сказал, что есть проблема. Что в двигателе что-то стучит и есть провалы мощности. То есть двигатель уходит в аварию. Он сказал, что до этого обратился к своему знакомому механику, но тот отказался взять его в ремонт, так как бус большой, а у него маленький гараж. Но он послушал двигатель и сказал, что это либо перескок ГРМ, либо, как хозяин говорит, эти, что их 16. Да, я подумал про гидрокомпенсаторы. Я позвал его, я почитал сканером ошибки. И там была всего лишь одна ошибка по нехватку давления топлива в топливной рейке. И я сразу понял, что машина уходит в аварию из-за нехватку давления топлива. И сразу же отпадает версия про перескок ГРМ. Так как если бы был перескок ГРМ, то была бы зафиксирована ошибка по синхронизации коленвала и распредвала. Но такой ошибки не было, значит остается только гидрокомпенсаторы. Возможно, какой-то севший гидрокомпенсатор позволил своему рокеру покинуть чат, и распредвал как-то его там молотит и стучит. Но, поскольку я никогда не сталкивался с такими новыми двигателями, никогда не разбирал такие двигатели, мне стало очень интересно, как устроен такой двигатель. Но какие у него проблемы? Я обратился к своим знакомым мастерам и сказал, что вот есть такая машина с таким двигателем и вот с такой проблемой. Какой-то стук. И первый механик сразу сказал, что это гидрокомпенсаторы. Слетают рокера и стучат. А другой сказал, что это масляный насос. Что масляный насос быстро изнашивается и стучит. Но я больше всего склонился к тому, что это гидрокомпенсаторы, так как мне показалось, что звук издается из-под клапанной крышки. Значит, я никогда не разбирал такие двигатели, и возможно мне придется его разбирать в какой-то мере. И мне стало очень интересно, как он устроен, но самое сложное было не разбирать двигатель, который я не знаю, как устроен, но самое сложное было установить причину. Ну, и я стал разбирать и снять клапанную крышку. Итак, чтобы посмотреть на гидрокомпенсаторы, нужно снять крышку клапанов. Чтобы снять крышку клапанов, нужно снять форсунки и топливную систему частично. Это топливная рейка, трубки, шланги. Здесь много вакуумных шлангов, много проводки. И мне все это нужно подразобрать. Сверху воздушный фильтр, еще немножко я подразобрал. И дальше мне нужно снять форсунки. Кстати, здесь очень интересно, что один болтик держит скобой две форсунки. Ну, как на современные автомобили. И теперь я откручу трубки на каждую форсунку и попробую снять топливную рейку вместе с патрубками, с трубками и отодвинуть в сторону. Потом снять форсунки, так, обратку форсунок и дальше уже посмотрим. В первую очередь нужно снять обратки от форсунок. И здесь все это нужно делать аккуратно, потому что все штуцера пластиковые и могут легко трескать и лопаться. Поэтому смотрите, форсуночки, то есть обратки. Вот этот стопор, белый, желтый, бежевый, приподнимаем и аккуратно достаем обратку. Вот так. И на первую я уже снял, и на остальные тоже так же. Ну, оба, вот так. Еще две остались, и отодвинуть в сторону. А чтобы убедиться, что я на правильном пути, я снял крышку ГРМ сверху и посмотрел на натяг ремня. Ремень натянут. И вот смотрите, вот здесь стрелочка. Видите,
Стрелочка здесь посередине, значит ремень правильно натянут. Если ремень правильно натянут, я исключаю перескок ГРМ. Значит, копаю дальше. Теперь я буду снять топливную рейку. И для этого достаточно откручивать вот эта трубка. Подача от топливного насоса. Вот этот шланг обратки с рейки. Ну и 4 трубки на каждой форсунке. Но что я заметил, смотрите, на первые 2 форсунки, под форсунки есть масло. Это сальники крышки клапанов на каждую форсунку. Но пропускают масло. Масло есть только на первые 2 форсунки. 3-я и 4-я сухая. И сзади двигателя, снизу я видел тоже есть много масла. Может быть и прокладка крышки клапанов. Поэтому раз мы сюда лезем, нужно поменять еще и прокладку крышки клапанов и сальники всех форсунок. И сейчас я снимаю рейку. Топливная рейка снята. Прячем в чистый пакет и продолжаем с форсунками. Перед тем, как снять форсунки, их нужно пронумеровать, чтобы при установке не путать их местами. Иначе нужно их прописывать. Так, ребят, помните, я говорил, что у первой и второй форсунки сочится масло возле сальника форсунки, а на 3-ю и 4-ю нет. Так вот, первые 2 форсунки немножко гуляют, и я могу их пошевелить рукой, а 3-ю и 4-ю нет. И знаете почему? Болт первых 2 форсунок был откручен. Вот, я его откручиваю рукой. А на 3-ю и 4-ю форсунку болт хорошо затянут. Но похоже это на прорыв газов возле шайбы форсунок. Я сомневаюсь. Там должен быть другой звук. Я сейчас мог бы затянуть болт и установить все на место и завести машину. Но поскольку здесь немного осталось, только снять форсунки. Здесь все равно их снять нужно. И нужно фрезеровать место под форсунку и установить новые шайбы. Поэтому я снимаю форсунки. И мне ничего не остается, чем снять крышу клапанов. И заодно посмотрим на гидрокомпенсатор. И вот то, что я вам раньше показал. Сальники первых 2 форсунок подтекали маслом. 3-я и 4-я, там все сухо. Но самое интересное, давайте посмотрим на форсунки. А вот наши форсуночки. Видите разницу? 1-я, 2-я, 3-я, 4-я. 3-я и 4-я как новые. Здесь у нас шайбочки вышли. Здесь шайбочки остались в головке. Здесь у нас есть вот такие сальники. Это для того, чтобы масло из-под клапанной крышки не попало в колодцы форсунки. Здесь сальник тоже как бы есть. Или скорее то, что от него осталось. А здесь сальника вообще нет. 100% здесь был прорыв газов у этих 2 первых форсунок. Но это мы устраним. Я буду фрезеровать место под форсунки, новые шайбы, и все нормально. Но у меня есть другой вопрос. Раз болт был слабый, и давно это или нет, я не знаю. Интересно, что там с резьбой в головке, потому что я сниму крышку клапанов. А если потом оказывается, что резьба слизывала, вот это вопрос. Так, ребята. Сняли крышку клапанов. И что я видел под крышкой? А ничего. Все рокера на месте. С одной и с другой стороны. Все рокера на месте. И значит, это был стук прорыва газов возле 2 форсунок. Но почему это происходило? Потому что когда я откручивал, я даже заметил, что болт был откручен на пару витков резьбы. Довольно много был откручен болт. Но почему это происходило? Хотя я считаю ненормальным, что 2 огромные форсунки удерживаются одним болтом резьбой М6. Ну, я понимаю, на фордах один болт удерживает 2 форсунки, но там М7 резьба. Я не выражаюсь плохими словами, но просто скажу, что это ненормально, что болт диаметром 6 мм удерживает 2 форсунки. Вот так. Значит, теория с гидрокомпенсаторами и рокерами отпадает.
И уже новая теория я строю себе в уме. Значит, как хозяин сказал, что это происходило при скорости 130-140 км в час. Я думаю, что тогда двигатель испытывал предельную нагрузку, и предельное давление в камере сгорания выдавливало две форсунки наверх. Но таким образом нужно было, чтобы болт оторвал резьбу. Но я проверил резьбу, и резьба вроде живая. Как вы уже заметили, две шайбочки форсунок на третью и четвертую форсунку вышли на форсунки, а вот первые две шайбы остались. Сейчас я их оттуда достану и посмотрю на них. Ну, в случае того, что шайба одной форсунки пропускает компрессию наружу, больше всего у меня было на Мерседесах, на CDI-шниках. Но здесь форсунки как бы внутри, под клапанной крышки. То есть форсунки сверху устанавливаются, но когда они пропускают под клапанной крышки. И звук может отличаться. И я сравнил звук стука, который был, когда машина приехала, и то, что я знаю про как звучат форсунки, которые пропускают компрессию наружу. И я сомневался, что это могут быть только форсунки. Возможно, это стук двух форсунок, которые пропускают газу под клапанной крышки. Возможно, что-то еще. Поэтому я снял форсунки. И поскольку была ошибка по нехватку давления топлива, я отдал форсунки хозяину, чтобы он поехал к топливщикам и проверил форсунки. Может быть, действительно проблема в том, что форсунки льют в обратку, может быть, или что-то с ними не так. Ну, я в этом сильно не разбираюсь. Поэтому форсунки сейчас на проверку, возможно, и на ремонт, а мне остается все подготовить. Резьбу на первых двух форсунках я проверил, она вроде живая. Почему открутился болт первых двух форсунок? Он там рукой я мог открутить. Я не знаю. Если вы знаете, пишите, пожалуйста, в комментариях. А я жду форсунки. Ребят, это уже выглядит как детектив. Смотрите, вот наши две шайбочки, которые я достал с головки. И у меня уже другая теория. Так, смотрите, как их расплющило там. Теперь у меня другая теория, что болт не откручивался, а болт стоял так, как стоял. Но начала пропускать шайба одной форсунки. Наверное, скорее всего, вот в это место. Видите, она уже как полумесяц. И поскольку начала прорыв газов наружу, вот через это место, где пропускала газы, шайбочка все больше и больше изнашивалась, и шайба ослабла. Так как шайба уже ослабленная, форсунка начала шататься и вибрировать. И расплющила шайбу полностью. А поскольку один болтик через такую вот скобу удерживает две форсунки, одновременно ослабло крепление и первой форсунки. И уже обе форсунки, видим, две шайбы расплющило. И обе форсунки начали гулять, там шататься, вибрировать. И просто шайбы сели. А болт стоял как стоял. Хорошо, что резьба живая. Теперь у меня есть запчасти. Так, новые болты. Так, ремкомплекты, монтажный комплект форсунок. Здесь входит шайба, кольцо посередине форсунки, чтобы масло не попало туда, в колодцы форсунки. И маленькое, видите, зеленое колечко на обратку. И еще у меня есть прокладка крышки клапанов. Это набор, прокладка и 4 сальника форсунок. Ну все, я жду форсунки. И нужно собрать все в обратном порядке. Итак, вот и наши форсуночки приехали. И, как написано в бумажке, замена одного распылителя. И мы видим, что это распылитель
второго цилиндра. Вот вторая форсунка. И видим, что распылитель новый. И еще я заметил, что они шлифовали колпачок распылителя. Это значит, что прорыв газов испортил не только шайбу, но и колпачок. Его шлифовали, остальные все в порядке. Так, я забыл сказать, что взяли топливный фильтр, потому что в последний раз топливный фильтр не меняли, когда меняли масло. И что еще хотел сказать, болты форсунок затягиваются моментом 8 ньютон-метров плюс доворот на 180 градусов. Это много. Ну, книжка так пишет. Теперь у меня есть все запчасти, чтобы все собрать. Поэтому я все сейчас соберу и посмотрим на результат. И вуаля! Я все собрал. Все собрал и все готово к первому пуску. Только я не развоздушил топливные трубки. Кое-кто сначала их не дотягивает и крутит стартером, пока не идет солярка. Я так не делаю, потому что солярка будет течь на клапанную крышку, а там слива нет. Она будет там собираться, и там будет пыль собираться, и все будет грязно и некрасиво. Поэтому стартеру немножко придется потрудиться, секундов 20, наверное. И машина должна завестись. Только единственное, я что-то забыл. Хозяин сказал, что у него аккумулятор так себе, а я забыл поставить на зарядку. Ну, попробуем, посмотрим. Ну, давайте посмотрим, что он нам скажет. Так, пробег у нас 270 тысяч, без малого. Ну и давайте посмотрим. Слабовато крутит, но как бы крутит. Да есть же! Вроде как ровно работает. Стука не слышно. А ну давайте посмотрим. Вроде нормально работает. Отлично. Ну что, машина отлично работает. Едем кататься. Так, ребята, машина отлично едет. Никаких провалов мощности. Все отлично. Так, ребята, едем в горку. 130, 140. Машина пушка. Отлично. Никакой потери мощности. Ну что, ребята, машина пушка. Едет отлично. И мне остается только поменять топливный фильтр, так как я его уже купил. Если видео понравилось, не ленитесь и ставьте палец вверх. И пишите обязательно в комментариях, что вы думаете про современные двигатели. С вами был Саша Молдаван. Я с вами не прощаюсь, а говорю лишь пока-пока.